Да, все с манежа выходим. Елена Александровна, бегайте. Ну, вот так и стоим, вот так и стоим, спокойно, не дергаемся. Ага, не барьер. Тихо, ты молчи, молчи. Что-нибудь... спокойно. Маленький засранец. такого упорного сопротивления я еще не видел уже в исполнении. Мало гоняли? Ну, ладно, ну кубик прям на зрителя работает. Ну-ка! Блин, сняла. Да ну нафиг, такая высокая свечка. А можно видео? Давай, давай, Оль. Не, кубик в раз 200 хуже маркизы. Ну, уже 4 штрафных очка, да, пытаетесь заработать? Не забудь отдать приветствие. Мы оцениваем. А, ты еще не размялась? Мы видим. Он уже боксерские приемы тэквондо все показал, чем можно. А, девочки, сколько было? 10 участников, да? По-моему, да. Да, 10 участников. Ира выступила два раза на маркизе и Марсике. Марсик хорошо прыгает. Да. А Али... Ой, Аня с грозой бегали и прыгали. И вот пытались Лера да. Вот. ну ничего то не получилось, наверное, испугались. Ну ничего.

и яблоко на манеже. Оля предусмотрительная. Да. Я надеюсь, что Оля все-таки к разуму обратится и пройдет его шагом. Я на это надеюсь. Я тоже. Ну если они отпрыгают, будет все отлично. Ну что, все, мы готовы? К судьям! Ты возле судей! Начинайте! На старт приглашается Цепиногова Ольга на лошади на Молодцы! Первая чистая. третье. Закидка. Что там у нас? Четыре штрафных очка за первую закидку. Четыре. Третье препятствие. Система, состоящая из двух препятствий. Первое чисто, второе закидка. Еще четыре. Пятая чисто. Заходит на шестое препятствие. Молодец, Уля, вовремя дожала. Шестое чисто. Седьмое чисто. на последнее препятствие. Восьмое повал. Побеждаем победителя за самый, за самый, за самого.